Приветствую, это канал «Русский патриот». Польша попала ногами в жир. Гиены Европы против Германии. В предыдущем тексте я рассказал, как Меркель чуть не порвалась на шпагате, пытаясь угодить и Трампу, и Байдену, и зачем Байден затеял свое европейское турне. Также я объяснил, какие тучи сгущаются над Европой, и кто выживет в глобальном противостоянии финансового спекулятивного капитала с промышленным и перешедшим на его сторону бигтеком. Сегодня же рассмотрим, какие противоречия раздирают старушку Европу и кто там против кого дружит. Европа двух скоростей. Шестерки и тузы Европы. Польша – шестерка ЕС в самой же Европе, за которую сейчас развернулась война между Китаем и США. Присутствует такой клубок змей, что разобраться с ним пол-литра не хватит. Все против всех и каждый сам за себя. Недавние события с коронавирусом, когда страны воровали друг у друга маски и аппараты искусственной вентиляции легких, лишнее тому подтверждение, про перепихивание друг другу беженцев я даже не вспоминаю, но эпизод показательный. Мне не дано понять младоевропейцев, Украину, Молдову и Грузию, стремящихся во что бы то ни стало стать членами ЕС. Зачем независимым странам впрягаться в общее ярмо Европейского дома, которые без них раздирают внутренние противоречия? Почему их не настораживает поведение таких уважаемых стран, как Швейцария, Норвегия и Исландия, отменивших свои заявки о вступлении в ЕС? Может, в ЕС не все так замечательно? Там до недавнего времени всерьез обсуждали тему Европы двух скоростей, когда ЕС мог быть разделен на страны первого сорта, такие как ФРГ, Францию, Италию, Испанию, Португалию, страны Бенилюкса, Австрию, Ирландию, Швецию, Данию, Финляндию и Грецию и страны второго сорта, Чехию, Словакию, Польшу, Венгрию, Румынию, Болгарию, Словению, Хорватию, страны Балтии, Кипр и Мальту. Водоразделом для них мог стать 2004 год принятия в члены ЕС 14 стран Западной Европы, вошедшие в Евросоюз до 2004 года, и 13 стран Восточной Европы с примкнувшими к ним с Мальтой и Кипром, вошедшие в ЕС в 2004 году и позже. Польша, которая мнит себя страной большой шестерки ЕС, которая после выхода Британии из ЕС вообще стала пятой страной Европы и которая хочет разговаривать с Берлином, Парижем, Римом и Мадридом на равных, но у которой это пока не очень получается. Максимум, чего ей удалось добиться, так это стать душеприказчиком стран, мечтающих войти в состав ЕС, записав в этот список еще и Беларусь, даже не спросив на то разрешения у Лукашенко. По факту шестая страна Европы пока что только возглавила список записных шестерок США и Лондона, куда помимо Польши входит еще и тройка балтийских тигров, но амбиции Варшавы при этом меньше не стали. Гиена Европы против Германии. Геополитические амбиции Польши всегда были крайне высоки, хотя до полноценного статуса хотя бы региональной державы и еще как маску до Марса. Главная цель польского руководства заключается в построении новой Речи Посполитой, и агрессивная внешнеполитическая позиция полностью вписывалась в данный формат. Польские политики то требуют репарации с Германией, то говорят о советской оккупации, то стремятся максимально сблизиться с американцами. Доктрина вырисовывается вполне очевидная. А оскорбления и обвинения используются в ней в качестве средства привлечения внимания, как бы ни хотелось польскому руководству иного, но место Польши в рамках международной повестки далеко не в первых рядах. Причин тому несколько: и географическое положение, и сильно отстающий от западноевропейского уровень экономического развития, и вектор государственной политики, в том числе. Польская внешнеполитическая позиция последних лет настолько вторична, а ее желание во всем угодить США и НАТО настолько очевидно, что порой непонятно, как разрабатывающие ее политики вообще умудряются побеждать на выборах. Особенно с учетом откровенного закручивания гаек в рамках политики внутренней. С приходом в 2015-м во власть президента Анджея Дуды и формированием коалиционного правительства на базе его партии «Право и справедливость» Польша недвусмысленно бросила вызов Германии за право лидерства в ЕС. Ни много и ни мало, как ни смешно это звучит. А со сменой караула в овальном кабинете в 2016-м и воцарением там Дональда Ибрагимовича Варшава на фоне все более ухудшающихся отношений Берлина и Вашингтона стала претендовать еще и на звание любимой европейской жены неустрашимого ковбоя. И это при живой-то его первой жене, проживающей на Туманном Альбионе. И надо сказать, что планы эти были отнюдь не беспочвенные. Ставка была сделана на торпедирование Северного потока-2, где Польша стала главным закоперщиком этого процесса, подвинув при этом даже Украину и выскакивающих из штанов от русофобии прибалтийских тигров. Лондон, в планы которого тоже не входило усиление Германии, при этом остался в тени.
Наследники британской короны обычно в таких случаях предпочитают действовать чужими руками, им лишний раз светиться ни к чему. Претензии Варшавы на региональное лидерство в Центральной и Восточной Европе базировались отнюдь не на пустом месте, и совершенно не по причине банальной русофобии она воевала против СП-2. Ее притязания на региональное лидерство базировались на планах стать региональным газовым хабом, на который будут завязаны страны Балтии, Чехия, Словакия и Украина. Для этого она стала тянуть газопровод Baltic Pipe по дну Северного и Балтийского морей из Норвегии через территорию Дании в Польшу, и для этого она собиралась увеличить мощности своих СПГ-терминалов, заточенных под американские СПГ. Но планам этим не суждено было сбыться. Чем закончился для Польши ее поход против Берлина и против России, я уже говорил ранее. Скажу вкратце, уход с американской авансцены нашего любимого Дональда Ибрагимовича и датские полевые мыши самым жестоким образом повлияли на эти великие планы, оборвав их буквально на взлете. Приход же нового хозяина овального кабинета маразматика Джо, маниакально озабоченного идеями зеленой энергетики, вбил в польскую идею фикс по завоеванию газовых рынков Европы последний ржавый гвоздь, окончательно похоронив эти надежды. Каким образом? Самым примитивным. Старина Байден, ничтоже сумняшися, поставил на паузу не только развитие собственной сланцевой энергетики, но и сорвал стоп-кран перед строящимся нефтепроводом Keystone XL, который должен был связать нефтепромыслы Канады с нефтеперерабатывающими заводами Юга США, в который правительство Альберты уже вбухало $1 миллиард из собственного бюджета и предоставило гарантии еще на 6 миллиардов, заложив в обеспечение гарантий последние штаны. Если Джо Байден не побоялся испортить свои отношения с ближайшим соседом и давним торговым партнером Канадой, то что говорить про Польшу, он просто подтерся ею. Напрасно Варшава всю предыдущую каденцию стояла на коленях в согбенной позе перед Трампом в надежде на должность любимой жены. Байден одним движением ноги обнулил эти заслуги и указал Польше на ее привычное место – у параши. У него в этой игре были другие фавориты, он вполне разумно ставил не на шестерок Европы, а на ее центры силы, на Берлин и на Париж. Не преминула воспользоваться подвернувшимся моментом и Германия, ткнув Варшаве по самые помидоры, припомнив ей все старые обиды с Северным потоком-2, претензии на репарации за гитлеровскую оккупацию и прочую шляхетную чушь, обильным потоком вылившуюся в последние годы на голову Берлина из провластных польских кабинетов, перекрыв ей с помощью экологического департамента Дании строительство ее величайшей газовой артерии, пресловутого Балтийского потока. Пришлось Варшаве искать утешение в объятиях Лондона. И она его нашла, ибо Лондон уже давно плетет сеть интриг против Германии, оспаривая ее право лидерства в ЕС. Но Лондон может Варшаве оказать лишь моральную поддержку, ни деньгами, ни газом он ей помочь не в состоянии, у самого нет. Мне Варшаву даже не жалко, таков удел всех гиен. Все эти игры вокруг строящегося Северного потока-2 мне напоминают известную игру, когда под музыку два участника ее бегают вокруг стула, и в момент резкого окончания музыкального сопровождения должны успеть занять единственный стул. У меня такое чувство, что без стула здесь окажется именно Польша, а не Украина. Если кто еще не понял, музыку в этой игре крутит «Газпром», а гордые ляхи и небратья, поливая его грязью и шантажируя в судах, бьются меж собой и немцами за эксклюзивное право транзита агрессорского газа в Европу. Все идет к тому, что выиграют в этой затянувшейся игре на выбывание немцы и небратья, а гордые шляхтичи опять подорвутся на собственной заложенной собственноручно мине.